Вот зима, на деревьях цветут снеговые улыбки. Я не верю, что в эту страну забредет Рождество. По утрам мой комичный маэстро так печально играет на скрипке, и в снегах голубых за окном мне поет божество. Мне когда-то хотелось иметь золотого ребенка, а теперь я мечтаю уйти в монастырь постареть и молиться у старых притворов печально спецонка. Или может совсем не молиться, а эти же песенки петь. Все бывает не так, как мечтаешь, одни звуки. Всем понятно, что я никуда не иду, что сейчас у меня есть обиды, долги. Ведь собака, любовница, муки. И чтоб все это так пустяки, просто дым без огня.